далече далече, в чистом вопали. Тут куревка да поднималась, а там пыль столбом да поднималась. Оказался вопали добрый молодец, русский могучий Святогор богатырь. Святогора конь, да будто лютой зверь, а богатырь сидел да вокозу сажень. Он едет в поле, спотешается, он бросает палец мулатую выше лета настоячего, ниже облаку доходячего. Улетает эта палец высоко да попод небесью. Когда палец да вниз спускается, он подхватывает одной рукой. Наезжает Святогор-богатырь по чистом поле, он на сумочку да скоморошную. Он с добра коня да не спускается, хотел поднять погонялкой эту сумочку. Эта сумочка да не ворохнет. Он берет сумочку да одной рукой, эта сумочка да не шевелится. Как берет он обоим рукам, принатужился он силой богатырской, по колену шел да в мать сыру землю. Эта сумочка да не шевелится, не шевелится, да не поднимется. А много я по свету езживал, а такого чуда я не видывал, что маленькая сумочка да не шевелится, не шевелится, да не сдымается, богатырской силы не сдавается. Верно, тут мне Святогору, да и смерть пришла. Уж-то верный богатырский конь, порычай теперь хозяина. Как схватился он за ту уздечку серебряную, он за ту подпругу золоченую, за то стремечко-то за серебряно. Богатырский конь да принатужился, а повыдернул он Святогора из сырой земли. Тут садился Святогор да на добра коня и поехал во чисту полю он к отым горам да Араратским. Утомился Святогор, да он умаялся с этой сумочкой да скоморошной. И уснул он на добром коне, заснул он крепким богатырским сном. Из-под далече далече, из чиста поля, выезжал старый казак да Илья Муромец, Илья Муромец да сын Иванович. Увидал Святогора он богатыря. Что за чудо вижу по чистом поле, что богатырь едет на добром коне, под богатырем-то конь, как будто лютый зверь. А богатырь спит крепко-накрепко. Ох ты, гой еси, удалый добрый молодец! Ты что, молодец, да издевайся! А ты спишь ли, богатырь, аль притворяйся? Не ко мне ли старому, да подбирайся! А на это я могу ответ держать. От богатыря да тут ответу нет. Разгорелось сердце богатырское, как берет он палец булатный, ударяет он богатыря да по белым грудям. А богатырь спит, не просыпается. Рассердился тут да Илья Муромец. Разъезжается он во чисто поле, и с разъезда ударяет он богатыря, пуще прежнего он палицей булатную. Богатырь спит, не просыпается.
Рассердился тут старый казак Илья Муромец, а берет он шалопугу подорожную, а не малую шалопугу, да во 40 пуд, разъезжает солнце чиста поля, и ударил он богатыря по белым грудям, и отшиб он себе дыру правую. Тут богатырь на коне, да просыпается. Как больно. Русский мыш кусается. Поглядел богатырь в руку правую. Увидал тут Илью Муромца. Он берет Илью да за желтые кудри. Он кладет Илью да на сырую землю, как с конем его да богатырским. Начал спрашивать да он, выведывать. Ты скажи, удалый добрый молодец, ты коей земли, да ты какой орды? Если ты богатырь святорусский, так поедем мы до Чистополя, попробуем мы силу богатырскую. Ай же ты, удалый добрый молодец, я вижу силушку твою великую. Не хочу я с тобой сражаться, я желаю с тобой побрататься. Святогор богатырь, соглашайся, за добра коня да опущайся. И раскинули они тут белый шатер, а коней спустили во луга зеленые, во зеленые луга они стреножили. Сошли они оба во белой шатер, они друг другу порассказались, золотыми крестами поменялись, они друг с другом да побратались, обнялись они, поцеловались. Святогор богатырь да будет больший брат, Илья Муромец да будет меньший брат. Хлеба с соли тут они откушали, белые лебеди порушили и легли в шатер да опочив держать. И ни долго, ни мало спали 3 суточек. На 4-е они да просыпались и в путь дорошеньку да отправлялись. Как седлали они до коней добрых, и поехали они, да не в Чистополе, а поехали они, да по святым горам, по святым горам, да Араратским. Прискакали на гору Елеонскую, как увидели они, да чудо чудное. Чудо чудное, да диво дивное, на горы на Елеонске, как стоит тут до дубовый гроб. Как богатыри с коней спустились, они как гробу к этому да наклонились. А кому в этом гробе лежать сужено? Ты послушай-ка, мой меньший брат, доложись-ка в гроб, да померяйся. Тебе ладен ли да тот дубовый гроб? Илья Муромец да тут послушался своего ли братца большего. Он ложился, Илья, да в тот дубовый гроб. И этот гроб Ильи да не поладился. Он в длину удлинен и в ширину широк. И вставал Илья да с того гроба, а ложился и в гроб да святогор богатырь. Святогору гроб да поладился в длину по мере и в ширину как раз. Ай же ты, Илья, да мой меньший брат, ты покрой-ка крышечку дубовую. Полежу в гробу я, полюбуюся. И закрыл Илья крышечку дубовую. Ах же ты, Илюшенька да Муромец,
Мне в гробу лежать да тяжелешенько. Мне дышать-то нечем да тошнехонько. Ты открой-ка крышечку дубовую. Ты подай-ка мне да свежу воздуху. Как крышечка не поднимается, даже щилочка не открывается. Ты разбей-ка крышечку саблей острою. Илья Святогора послушался. Берет он саблю острую, ударяет по гробу дубовому. А куда ударит Илья Муромец, тут становится облачко. Начал бить Илья да вдоль и поперек. Все железные облачки становятся. Ах ты, меньший брат, да и Илья Муромец. Видно, тут мне богатырю кончинушка. Ты схорони меня да во сыру землю. Ты берит-ка моего коня да богатырского. Наклонись-ка ты ко гробу, ко дубовому. Я вздохну тебе, да в личко белое. У тебя силушки да поприбавится. У меня головушка есть с проседью. Мне твоей-то силушки не надобно, а мне своей-то силушки достаточно. Если силушки у меня да прибавится, меня не будет носить да мать сыра земля. И не надо мне твоего коня да богатырского, а мне-ка служит верой правдою мой старый бурушка Господь. Тут обратиться да распростились. Святогор остался лежать да во сырой земли, а Илья Муромец поехал по Святой Руси к тому ко городу, ко Киеву, а ко ласковому князю, ко Владимиру. Рассказал он чудо чудное, как схоронил он Святогора да богатыря на той горы, на Елеон. Тут Святогору и славу поют, а Илье Муромцу да хвалу дают, а на том былинка и закончится.